Вот, мы сжигаем с друзьями костер. Смотрите, вот. Мы сжигаем костер, костер. Хорошо, пацаны. Давай, ложи. Пацаны, кто мне принесет подушку? О, хорошо. Так. Ай! Ты сумасшедший! Дави, блин! Ты что творишь? Вы это видели? Сейчас, вот правда, и загорится трава сухая. Сейчас очень долго не было этого дождя. Все сухое. Блин, у меня реально все погорело. Дайте мне эту штуку, где она? Швиль. Хорошо, что я быстрее. Дай мне, я лучше пользуюсь. Вот туда возьми. Да дай! Сам дай. Слышь, мне вот это возьми. Так, сейчас возьмем с вами шурупик. Так. И вот у нас шурупники. Идем? Я иду! Держи. Держи. Хотя бы. Вот управлять, чтобы трава не зашла. Ты все равно мешаете. Блин, все равно трава. Не подкидывайте, нужно ниже. Дрова несите. Пацаны, дай мобилу, мы сейчас пойдем по дрова. Пошли. Вы поплавляете огонь по дрова. Пошли. Давай, Матвей! Палка. Швиль. Сухие листья. Где же все? Так. Есть сухие палки? Нет сухих палок. А чё? Я снимаю видео, как... Так, это просто у меня друг снимал. Искал дрова. Так. Смотри, сейчас, вот, видео хорошее будет. Убрать. Матвей. Здесь, да, фонарик, дай ему. Фонарик ему дай. Сейчас, вот. Не надо, все. Сука, туши. Это ветер. Загорится там, сейчас трава Он опять сухая. подерется. Он сказал, сука. Что ты сказал? Не говорила я этого. Что он сказал, Матвей? На С. Сука? Угу. Ты это собачья женщина. Да держи. Вода. Туши? Туши! Нормально, туши. С другой стороны. Да, Побей все. туши нормально. Да потуши! Ну чё так? У нас палочки есть. Все, Давайте еще. Смотрите, бумагу. у меня зырь на камере. У меня, смотри, какой огонь на камере. Покажи. Вот какой огонь у меня на камере. Обычный огонь. Нет, фиолетовый. Сейчас все палочки сгорят. Какие есть. Клади. Клади быстрее, пока горит. А то костер погасит, она уже не воспламенится толстая. Подожди, Ром. О, вот это. Клади сверху. Давай. Нет, под низ. Это Да. Нет, не под низ, а то горящие бумаги унесет ветер. Так, сломать надо. Все. Давай быстрее, если костер сейчас погаснет, она уже все. Что вообще вспоминали? Что случилось? Ты что, попил воду, что ли? Нет! Костер, дым! Все это. Да, я знаю. Першит. Давай, ломай. Все, вот, Быстрее, красава. а то щас Давай, сгорит. ложи. Еще ложи быстрее. Дай, угли хоть будут. Клади быстрее, она не загорится потом. Так, бумагу сейчас принесу. Последняя бумага. Вот, Опять фиолетовый огонь, зырьте. придерживаю. Понятно. Давай, все, загорелось. Все. Вот как будто реально фиолетовый огонь. Уже не надо. Он сейчас большой будет, наверное.
Давайте Чтобы не это. потекли, да, мед? Нет, не потекли. Он туда Знаете, что мокрая бумага тоже может разжечься. Мы уже горим. И тебе осталось? Ты что творишь-то? Брось. Мокрый потушит костер. Вот. Вау. О, девочки пришли. Да. Это Рома. А я спускался с моим другом. Ну, отпусти, Галя. Молодец, что разжег. Насилуют! Блин, я тебе сейчас съел. Блин, Галя, отпусти, я его не Ща ёбнет тебя. По дрова идите, кто пойдет по дрова? Дай воду, ты сама. Да блин, я сама скину тебя. Отойди. Что это за? Ты что делаешь? За. Чего вот это все мое? Мы тебя на шашлыки жарили. Нет, мы просто греемся. А Что вы творите? Бумаги. Мы хачики на стройке, мы греемся. Короче, я с вами греться хочу. Все, я буду греться. Идите в жопу. Пойдите. Эй, мальчик, как тебя зовут? Антон. Антон, иди по дрова. Классно. По дрова иди. Иди не могу. Наш костер. Че, я сейчас сгорю отсюда. Держите. Где моя? Где моя? Дайте мне. Я сейчас сгорю здесь. Вот, ну точно. Осторожно, вон. Эффект. Отодвинул бы палку. Свобода. Здесь реально так жарко.